Что стучит в автомобиле? Ну, так скажем, мы не гадаем ни на картах, ни на хрустальном шаре, и по дистанционной диагностике не можем вам сказать, что же стучит именно в вашем автомобиле. Стучать может все, что угодно. Рулевые тяги, рулевые наконечники, амортизаторы, сайлентблоки и так далее. У всех стуки разные. Поэтому не нужно экспериментировать, не нужно гадать, нужно просто обратиться в наш сервис, и мы с точностью вам установим диагноз, что конкретно стучит в вашем автомобиле. Потому что бывают такие случаи, что приговаривают амортизаторы, рулевые тяги, шаровые опоры, а оказывается банально стучит крышка заднего багажника. Обращайтесь в сервис, чтобы сразу поставить верный диагноз.